Теперь фронтовая зона у нас теперь в Москве. Це, це Будет, к сожалению, хуже. Кожну ночь по 50-60 беспилотников. И что? Да, безусловно, ничего Скільки... Это. У меня просто вопрос: а кто отвечает за безопасність неба в Росії? же мені подобається, коли пропагандисти сується, кричать та шукають винних, особливо тоді, коли добряче до них прилітає. Здравствуйте. Да, мощная так на столичный регіон. А прилітає до них тому, що так захотів їхній диктатор, який і розпочав цю війну. Тепер вона хоч і повільно, але все ж доходить і до Москви. І пропагандистам це щось зовсім не подобається. І в общем, зглазив Я какую понімаєте да, вчора, коли тут розсуждала е, В ситуація? почти 150 дронів цієї ночі к нам прилетіло. ночі. Киевские террористы предприняли массированную атаку Москвы и области с помощью беспилотников. Украинские БПЛА пытались поразить Домодедово, городской округ, Люберцы, Раменской и Подольский. В самом Раменском украинские дроны попали в жилые дома на спортивном проезде и улице Высоковольтная. Пострадали пять человек, погибла 46-летняя женщина. Всего за эту ночь систему противовоздушной обороны России перехватили 144 украинских ППЛА. Из них в Москву и области атаковали 20 вражеских дронов. 124 беспилотника были сбиты над регионами Центральной России. 72 над Брянской областью, 14 над Курской, 8 над Белгородской, 13 над Тульской. Еще 7 ППЛА сбиты над Калужской, 5 над Воронежской, на в подлете к Липецкой области сбито 4 беспилотника, еще один на Дорловской области. Предположительно для атаки Киев использовал БПЛА самолетного типа под названием «Лютый». Дальность полета 1000 километров, боевая нагрузка 50 килограммов взрывчатки. Речь о западной разработке. Ну, якщо хто не знав, то лютий це дрон українського виробництва. Але ж Скабєєві про це не можна говорити. Вони ж уже демілітаризували Україну. А інший дегенерат взагалі заявив, що цю атаку прямо супроводжували літаки НАТО, так літаки тих самих країн, які побоюються, щоб на Росію ракети їхні не залетіли. А тут цілі літаки. Атаку в УСУ по территории России сопровождали самолеты НАТО. Военные телеграм-каналы сообщают, что в 7 утра по Москве были зафиксированы полеты Норвегия, Британия, Нидерланды, самолеты, которые им принадлежат. И сопровождали вот всю эту атаку. Он Соловьев взагалі сказал, что эту атаку организовали одночасно 50 спецслужб. Это не просто какой-нибудь там буданов, муданов и ждуданов это делают. Нет. За этим стоит весь мыслительный и разведывательный, креативный аппарат 50 иностранных спецслужб предыдущий вот выступающий наш товарищ сказал, что это вот американцы им поставляют, и никакого ВПК пока нет, я бы не стал это делать. То есть не стал бы вот так утверждать, потому что на самом деле я об этом писал буквально месяцев 8 назад, что на Украине запущена огромная программа по развертыванию подземного ВПК, прежде всего в районе Карпат, Западной области. Там огромное количество заброшенных шахт, выработок и прочих, и они в этом случае действительно ничем не отличаются от них. Безпілотники на Росії то вже звична для нас справа, але ще досі незвична для росіян. Бо москвичі, яким абсолютно байдуже, коли Росія завдає ударів по українських житлових будинках або лікарнях, чомусь цього разу почали плакати. Шок, стрес як ми біжали, успіли схватити собаку. Фільм ужасов. Там, от, ну, знаю, реально вообще, очень навіть, навіть. Ну, а дехто веселився, щоправда, недовго. Дикая з безпілотніком. Ванок ти где? Це якщо що, так на Росії працює ППО. Москва сделала все возможное, поэтому на самом деле то, что произошло, ну, это показывает, что система ПВО работает. Но до некоторых из кремлевских ротов начало доходить то, что тоже таки война продолжается. И безопасного места на болотах уже даже для них нет. Вот эту мысль, она очень банальная, очень простая, но я ее хотел бы повторить, что сейчас нет безопасного региона. Вот мы смотрим на... Курскую, Белгородскую область, Брянскую область, приграничные регионы, что туда прилетает, и уже у некоторых такой психологический барьер пройден, что ну вот там идет война, а вот дальше она не пойдет. Вот почему-то дальше война перекинуться не может, вот только на приграничных территориях. Как вы видите, БПЛА могут долетать и до Москвы, и до Московской области, БПЛА могут быть запущены и на Урале, и дальше на Дальнем Востоке, потому что они пускают диверсионные группы, и те могут делать, что хотят. Война везде. Война везде, и к этому нужно вот именно так относиться. Я, конечно, думаю, что все наши зрители это уже давно поняли, те, кто постоянно следит за новостями, и точно вот им это объяснять не нужно, что нет опасного региона, и в любую секунду все может а пойти по самому страшному сценарию, потому что ведь сколько я проезжал по пограничью и по Курской области, ведь ну тоже страшно сказать, но было внутреннее такое состояние. ну наверное же не придет, но наверное же как-то пронесет, наверное же как-то все это мимо нас пройдет. Mm -mm, не обойдет вас пропагандистов, так точно. А россиянам рекомендую зразуметь и запамятать, что такие атаки будут только нарастать, бо вина завжди приходит и до тех, кто ее rozpocав. Ну, хотим мы или не хотим, она война все равно становится обширной ну, охватывает все слои населения. И прифронтовая зона у нас теперь в Москве. По этим беспилотникам в Москве. этом мы должны понимать, что те 145 беспилотников, которые они отправили в нашу сторону, это не предел. Калічство будь только возросте. То це начало буде к сожалению хуже. Ми що не передали ракети дальне боїння. Бязательно передадуть. І я сподіваюся, що передадуть Соловйов. Також бо поміту настільки стало страшно, що він знову почав відправляти усіх на фронт, вимагати жорстких ударів по Україні і посадити тих, хто знімає відео відеоприльотів. Послухайте. Вот вы, которые снимаете и выкладываете, в том числе и уважаемые СМИ, вы мне просто объясните, вы на кого работаете? Вы вот какими местами думаете? Вам финки НКВД продавать надо? Вам надо трафик нагонять? Для вас вообще нет ничего святого? Мне кажется, и здесь даже Дмитрий Сергеевич Песков со мной согласился, что нужна военная цензура. Вы, которые снимаете эту радость, ой, Маня, смотри, что у нас тут, и дальше как правило матом. Вы идиоты, каким местом думаете? У вас место головы что находится? Вы это радостно выкладываете, делаете это что и зачем? Вы что хотите вот этим сделать? Но ну неужели непонятно, что каждый раз, когда идет атака, есть целый ряд ждунов, которые знают, где будет, предполагают маршруты и там аккуратным образом снимают. О, ждуны у Москвы, то может нам свою СВО распечатать, от Путина их вызволять. Когда вы выкладываете эти видео, и вы мне скажите, вы на кого работаете, подонки? Вот взять вас, идиотов, и посадить в тюрьму было бы очень правильно. Отакої, тобто, Соловйов свою подружку Скабєєву та інших зетблогерів, які активно постили і показували ці відео, назвав державними зрадниками. Що далі? А пропагандистів судитимуть за слово війна та дискредитацію російської армії. До речі, того ж Соловйова, бо він зараз дуже активно дискредитує сили ППО РФ. Другий момент. мамі хватить о АСІСТІМІ ПВО. Надо воплощать систему ПВО. Вот кто за это отвечает? Губернаторы, они не военные. Их полномочия сильно ограничены. Армия? Армия отвечает за войну. Росгвардия? Росгвардия не отвечает за ПВО. И вот на третьем году войны с НАТО у меня простой вопрос: а кто отвечает за безопасность неба в России? Ну вот просто кто? У нас есть такой центр? У нас вообще это есть? Ну, от хто за це відвідає? Ніхто. Ну, тобто, наверное, кто то? но я не знаю хто. Я не знаю человека, который за це отвечает. Соловйов тупий чи придурюється, Досі не знаю, хто відповідає за їхню безпеку. А як же Путін? Може до нього усі ці питання? Бо мало того, що він все це розпочав, так він у росіян і засоби ППО забрав і поставив прикривати свої дачі. А хто здесь... відповідає за безопасность неба внутри России? Отвечает... От раньше, Главком... раньше, да, были войска ПВО, а сейчас вот, какие-то авиационные полки и прочее. А вот за е... безопасность этого единого пространства, кто даже теоретически отвечает? Главком э, наш ХВКС. Або главком ВВС – воздушних сіл РФ. Але його точно не покарають, бо це саме той генерал, який командував ракетним ударом по Ахмадиту. Сергія Кабалаша до речі на цю посаду і призначили саме після атаки на дитячу лікарню. Ну а ще він керував обстрілами цивільної енергетичної інфраструктури України у 22-23 роках. За це міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. тому він краще буде вбивати, аніж росіян захищати. У меня, конечно, извините, но когда я читаю, что сбит БПЛА от падения обломков, загорелись взрывоопасные предметы и не можем потушить там несколько дней, вы это для кого пишете? То есть получается нам склад, и можете мне вот назвать фамилию того человека, который отвечал за то, что мы по-прежнему Понимая сейчас, что долетают БПЛА там куда угодно, мы по-прежнему складируем гигантский размер, давай все одно место, еще под открытым воздухом. Вот я просто хочу посмотреть в лицо этого идиота. Мне просто хочется увидеть его лицо. И чтобы он мне дал объяснение, а он скажет, а я что могу, у меня, у, меня, у меня инструкция, я что, что я? А я нічого зла. А знати со п'ятторої що роксом не написано, все что вот там. Сям, пам, пам. Ого, вже навіть головний рупор Кремляни може брехати про якісь там уламки. Значить, масовані атаки українськими безпілотниками і справді ефективні. Вони знищуючи завдають величезної шкоди російським літакам, аеродромам, нафтобазам та НПЗ, знищують склади з БК. А еще дуже дратуют в архивку Кремля. Ну и Песков только что прокомментировал нападение Украины с помощью БПЛА на Россию средствами ПВО. Напомню, сегодня было сбито 144 украинских беспилотника над нашей страной. Песков заявил, что атаку на жилые дома в России никак нельзя ассоциировать с военными действиями. Он подчеркнул, что киевский режим продолжает демонстрировать свою сущность. Это враги Россия должна продолжать спецоперацию. Слушай. Как нельзя ассоциировать с военными действиями ночные удары по жилым кварталам. Киевский режим продолжает демонстрировать свою сущность. Это враги. Мы должны продолжать военную операцию с тем, чтобы обезопасить себя от таких проявлений, такого режима. Ну, если хотите продолжать спецоперацию, то вы будете ее хорошо чувствовать. Атаки на Москву і не тільки будуть дедалі частішими. Кожди у по 50-60 безпілотників і што да бізусні чого роздражається скільки... це... і не роздражає Юрьевич, да. тут банку роздражають правди. Можна ви утром просипаєтесь як... і зводьте да. да. отець ці... десятки літя. У вас начинають все кипіть. Бачте, лише українських безпілотників достатньо для того, щоб росіяни кипіли, були, були збентежені та налякані. А що ж буде, коли нам дадуть дозвіл на далекобійні ракети? Вони справді не розуміють, як то таке могло статися, що вибухає та палає тепер не лише в Україні, але і на Росії. Та на Гебель ТВ вже рекомендують росіянам бачити у цьому тільки позитив. Іспользування таких дронів прийде до того, що у нас буде розриватися система ПВО з іспользуванням радарів і стрілкового оружия, з іспользуванням низкоскорисних вінтових самолітів. І останній тезис: так, звісно, можуть наносити удари цими дронами. Могут даже где-то что-то поджечь и так далее. Но это вызовет лишь еще большую реакцию с нашей стороны. Мы же не бомбили ни инфраструктуру, ни транспортную логистику, так, по-хорошему, -по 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 ни э, распределительные станции у АЭС, которые остаются последними мощными. Пора. Да, пора. Так вот, это в результате придет к, тому, придет к тому, что просто Россия даст еще более мощный ответ. Там полностью нарушится транспортная логистика топливная, в том числе энергетическая. У них несколько уровней вот, использования беспилотников. То, что Краснодарский край, да, то, что вот Новороссийск. Мы выгнали российский флот с западной части Черного моря, ну, сейчас мы его из восточной части выгнем, ну, в Турцию, вероятно. Тут, ладно, это, это дальнобойные, это достаточно тяжелые беспилотники. Но то що вони ділають в, в Білгородській, Курській, Брянській областях, вони бра боєприпаси на машини мирних жителів на дама да, на краївакнути. Да, да, это, да, это, да. это просто вбивство да. да, мирних жителів. Тобто їм вбивати українців це нормальна справа. А нам захищатися не можна, але не на тих напали. Ми будемо оборонятися. І як каже пропагандист Коц, це нам ще не дали далекобійні ракети. Ну як ракети то дали, а дозвіл бити ними ПРФ ще ні? Але здається, у США та ЄС і до цього рішення таки наближаються. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіціна. Побачимось.